Всем привет, с вами Олежа Springtrap Games. Сегодня мы будем играть в игру под названием Метель. Да. Ну, я думаю, пора начинать. Думаю, Ну, начнем мы с первой главы. За Алана. Сегодня работа немного затянулась, Да. и мне пришлось возвращаться домой. Ну, короче, да. Сейчас мы будем проходить. Давно не играла, вообще мало что я помню. Потому что тут отмычка. Так, мы открыли. Нужно выбираться отсюда. Теперь что? Теперь что нам? Нам что надо найти? Болторез. Молоточек. Надо эту штуку разбить. Подождите. Ну, короче, сейчас будем проходить. Так. Черт! Кто это там шумит? Быстро, быстренько. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, что нам надо? Нам надо сейчас ждать. Потом что? Нам надо что сейчас? Нам надо пароль ввести, открыть двери, что-то сделать. А что, я не знаю. Так, Погоди-ка. Что-то здесь не так. что-то здесь не так. Все так, что-то тут уже. Видимо, показалось. Да быстрее уходи, заколебал. Все, можно уходить. Идем. Мы должны ввести пароль. Так. Кто не знает, как пароль вводить, смотрите. Вот записка, видите? Пароль. В нижнем левом углу. Пароль. Это север, запад, восток, юг. Получается. Север, запад, восток и юг. Получается пароль 7, 5, 8, 0. Давайте проверять. 7, 5, 8, 0. Все, откроем дверь. Теперь заходим, что-то тут делаем. Так, болторез. Зачем нам болторез? По-моему, для этого. Да, я был прав. Забираем эту кирку. Шкафчики смотрим всегда. Опа-на. Это нам понадобится. Но не сейчас. Потом. Так, подарки. Это надо все закрыть. На всякий. Что нам надо? Надо эту штуку спустить. Но я боюсь что-то. Хотя нам... Так, если дверь закрыта... ну тогда, в принципе, можно. Черт! Какого черта? Забирай, беги. Да блин, дверь закрыть. Выключи. Быстрее беги. Фух, успел. Успел. Так, Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Быстрее уходи, давай. Давай. Все, открываем. Так, я не помню, для чего нам гаечный ключ, если что. Нет, я вспомнил уже. Дверь открыть. Идем. Точно. Вот для чего нужен гаечный ключ, для этих болтиков. Сейчас отведай. Я знаю, что тут что-то есть. Стоп. Стоп, тогда, что, как, в смысле? Ладно. Ну хорошо, я спать могу? Да. Так, в смысле, что мне дальше? Подождите. Пароль я ввел, что дальше делать мне? Я что-то не заметил?
Я что, не выбью руками? Это ж киркой надо. Кажется, видите, там маска зайчика? Там секретка. Не знаю, слышно вообще меня или нет, как всегда. Что это такое? А чё мне? Может, что-то еще тут было? Не знаю. А, стоп. Точно. Спасибо за монтировку. Почему-то называется гвоздодер. Хотя это монтировка. Или ломик. Да почти разницы-то и нет такой. Так, это всегда ставим сюда. Так, это сюда, сюда. Кирку берем. Так. Тут, в принципе, если я что-то отодвину, ничего, ну, я дверь закрою, не спалит. Теперь это ломаем. Твою же мать! Что это за шум? Так, бежим, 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 бежим. Дверь закрыть, вырубить. Так, ну можно еще погулять, но вроде все. Да, все, можно заходить назад. Все, ждем. Не знаю, открывать мне зайчика этого или нет. Ну, короче, я могу в этом видео показать, как получить секретную маску зайчика. А? Так, погоди-ка. Угу. Что-то здесь не так. Интересно, что? Видимо, показалось. Допустим. Закрывай. Так, все, открывай. Выходим. Что тут? Отвертка, имба. То, что нам нужно. А, точно. Включай, заходи, двери открыть. Давай. Все. Что мы сейчас делать будем? Мы сейчас будем откручивать унитаз. Как же это весело. Откручивать унитазы. Бери. А, точно не надо же. Значит, что, уже на лифте, получается, надо идти? Давайте. Лифт. Включить. Нет. Что это за шум? Запирай. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Так. Приседай. Поднимайся, лифт, поднимайся. Быстрее. Тут труп валяется. Привет. Это его зовут, кстати, Макс, если что. Боже. Сгнил весь фу. Ну, нахер. Не хочу и не буду. Ха-ха-ха-ха. Быстрее! Быстрее, теперь быстрее. Все, босс, литый. Ты что мне не сделаешь? Аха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 х
Ты же слышал лифт. Зачем тебе вообще лифт? И вопрос такой, тебе зачем вообще лифт? Ты мог догадаться, что кто-то все-таки может убежать. Боже мой. Нет, нет! Блин, я ж хотел... Ладно, пофиг. Не обязательно. Какая-то девка, короче, плачет. Мы ей сейчас поможем. Все, мы прошли. Первая глава за 8 минут 41 секунду. Но я думаю лично, что можно закончить. Зачем уже сразу вторую и третью проходить? Но я думаю, вам понравилось, наверное. Ну, короче, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи и пока.